Безусловно, после очень хорошего последнего поединка против команды премьер «Металлиста», безусловно, я где-то ожидал, что будет нам очень тяжело сыграть здесь в Чернигове положительно. Но сразу хочу сказать, что всю вину поражения я беру на себя, потому что только во мне это поражение в моих решениях. Меня где-то немножко дать передохнуть после такой игры некоторым ребятам. Ну и в плане где замен немножко не угадали, надеялись. А в целом по самоотдаче, по желанию и по игре, я не скажу, что у меня есть особые претензии. Да, может к некоторым ребятам есть, но в целом, в целом, мы видим будущее нашего коллектива. и задачи, которые перед нами ставятся, я думаю, урали. Безусловно, весна вышла против нас так же, как мы вышли против металлистов. Потому что когда уровень команд немножко ниже, они стараются больше закрываться, несмотря на то, что дома, проводить быстрые контратаки. Ну и, безусловно, преимущество было в том, что мы пропустили первым. Забей мы, совсем может быть все было по-другому. А так, еще раз говорю, на таком тяжелом поле мы Играли достойно. Да, в конце, в конце матча однозначно мы раскрылись, потому что и десятером, и надо было сравнивать счет. И поэтому, поэтому и получились такие опасные моменты для наших В первом тайме практически ничего мы не видели. До удаления. Это однозначно. Ну, один к одному. То, что мы вывели на поле, а теперь в офиске время захочется. Вопросы. Пожалуйста. Нету? Спасибо. Тогда...